Илья, привет еще раз. Я понял, что у вас еще нет видеоинструкции. Я-то думал, что это самое. Я-то вам снял просто размеры корпуса. Вот. Это я вот принес. Тут светло, конечно, очень. Вот. Ваш корпус теперь черненький. Вот. С этой стороны, как просили, матовой краской покрасил. Вперед, естественно, и бока. Вот. Огонек ваш горит. Это работает на 5 вольтах. На 5 вольтах. Ну, поэффектнее, конечно, в темноте будет смотреться. Вот мерцающие уголечки здесь все, вот они мерцать будут у вас там в прожилках. В прожилках. Деревяшки, они не привязаны ничем. Это можно располагать как угодно. Вот. Сейчас я вам сниму видеоинструкцию по использованию.